хорошую, добрую, но страшную. В некотором царстве, в некотором государстве, посреди большого болота, жил-был Иван. Дурак. Царевич. И был он такой хороший, да пригожий. Да, нос крючком, волоса торчком, сам с вершок, голова с горшок. Что никого пригожее его на целом свете не было. Почитал он царя-батюшку да царицу-матушку, а любил больше всего на свете молодую... Картошку да большую ложку, да? Ага, еще Василису Прекрасную. Но похитил ее змей трехглавый, заточил в башню. Вот, от того Иван тронулся. В путь-дорогу. Идет он по частому ельничку, по густому осенничку. По оврагам и корягам, по чищобам и трущобам. Сверху солнышко светит. Под ногами трясина чавкает. Ветерок его овевает. Кикиморы щекочут. Птички поют. Совы ухают. Красота. Жуть. Долго ли, коротко ли, шел он, шел и дошел. До ручки. Избушки на курьих ножках. А, ну да. Обмахнул лапти платочком шелковым. Сморкнулся в него по-молодецки. Дверь дубовую, в резьбе до украшения все. Причем вышел бы в избу, вперся и видит. Сидит девица. Сама молодая. Коса золотая. Нога костяная. Во рту зуб один. В общем, страх такой. Что... Ни в сказке сказать, ни пером описать. Взыграла тут в Иване кровушка молодецкая. Схватил он топор и бабки. Дровишек нарубил, печку затопил, чаю вскипятил. Хорошо, а потом взял свой меч-кладенец, размахнулся, да как? Колбаски нарезал. Девицу накормил и спать уложил. Какая девица? Какая девица, если это баба-яга? Ну, если ему вот в каждой бабе-яге красная девица видится. А, ну да. Не надо мешать рассказывать сказки. Я же не мешаю, я помогаю. Не надо. Что, не надо помогать? Не надо. Не надо. Не надо. Ну не надо, так не надо. Видит Иван, уснула красавица. Поцеловал он ее в щеку. А голову отрубил. Из избушки вышел, дверцу подпер, избушку подпалил и дальше пошел. Шел, шел и дошел до поганого места. А там... Травка зеленеет, цветочки пестреют. Косточки белеют. Выскочил тут из-за угла змей трехглавый. Сам с гору. Голова с пригорочек, изо рта огонь, из ушей дым. А глазки голубые, доверчивые. Давай, говорит Ваня, дружить. Давай, говорит Иван, будет у меня вот сразу три друга. И отрубил ему одну голову. Но будет у меня два друга. И вторую отрубил. А один старый друг... Лучше новых двух. И третью отрубил. Выскочила тут из-за угла Василиса Прекрасная. Ай, ей голову. Погладил. И увез ее с собой. И женился на ней. И стали они жить-поживать, да добра наживать. А тут из сказки конец. А царевна оказалась лягушкой. Когда любишь, это... Не важно. На, дайте знать. Спасибо.